Марина Ермушкина, Москва. Мне 62 года. С января месяца вступила в компанию, с 1 февраля начала принимать продукт. Ушли 11 заболеваний. Перестало подниматься давление. Раз в 2 месяца был гипертонический криз, всегда вызывала скорую, ничего не помогало. Ушел кашель, ушел насморк, ушли аллергии, перестали болеть суставы. Помолодела, все замечают. Энергия появилась, слух стал лучше, вот здесь поняла. И самый хороший результат, у меня более 10 лет не было обоняния, и оно вернулось. Такая прелесть. Слышать запах персика, роз, это вообще, конечно, просто шикарно. Благодарна всем создателям, вышестоящим спонсорам, всем, кто пришел сюда, кто будет помогать строить, всем. Свет вам и любовь. Всего доброго. Спасибо, дорогая.